мужчина был таким бедным, что часто и он сам, и его семья ложились спать голодными. А был он работящим, трудился с утра до вечера, да все без толку. Как говорится, у таких руках и золото камнем станет. А был тот мужик искусным гусляром, поэтому часто звали его на свадьбы и гулянья, народ веселить. Однажды вернулся он домой со свадьбы, хмельной да веселый. Принес кусок сала да кровай хлеба, накормил детей, взял гусли и заграл хороводную. Повскакала детвора с мест и пустилась в пляс. Гоп-гоп, гоп-гоп, гоп-гоп. И вдруг он заметил, что вместе с детьми пляшут в хороводе какие-то маленькие уроды. Страшные и противные, с длинными ручонками, злыми глазенками да кривыми ножками. Удивился бедняк и перестал играть. «Кто вы такие?» – спрашивает он урода. А те ему нагло так отвечают. «Мы злыдни, живем у тебя за печкой. Больше всего мы довольны, когда кто-нибудь работает от зари до зари, а сам еле сводит концы с концами и вечно ходит голодный. Поэтому мне так не везет», — догадался бедняк. «Из-за злыдней я не могу свести концы с концами. Коли так, найду-ка я им гнездо поудобней, твари!» Прошло полгода, а может быть и больше. Мужчине действительно повезло. Вольготная жизнь пришла в его дом. Не плачут больше голодные дети, ходят чистые и опрятные. Соседи диву даются. Откуда мужику такое счастье привалило? А неподалеку жил сосед. Жадный да завистливый. Стал он выпытывать у мужчины, как это ему удалось избавиться от нищеты. Уж не клад ли нашел? И недобрый волшебник повадился к нему. «Клада я не нашел, и дьявол мне не помог», — отвечал мужчина. «Трудился я, как всегда, да только злыдни мне мешали. За что ни возьмусь, все они пакостили. А как прогнал я их, пошло у меня дело на лад». Встретил злыдни завистливый сосед и говорит им: «Эй, злыдни,
виходіть на волю! Ступайте опять к своєму хозяїну! Он уже розбогател і соскучився по вам!» «Нет!» – говорят злидні. «Он опять придумает нам какую-нибудь ловушку! А ты такой добрый! Помоги нам! Мы лучше к тебе пойдем!» И начал богач беднеть. Скотина у него передохла, коней угнали, а однажды ночью сгорел и дом. Остался завистник, гул как кол. Горько раскаивался он, да было поздно. Конец!